Здравствуйте, уважаемые зрители! С вами Елена Ледней. Сегодня я хочу показать пример чакрового расклада. Меня об этом просили. И так вот совпало, что меня просили показать пример чакрового расклада. И не так давно в общении на Фейсбуке, в приватном общении, один молодой человек который является, если я не ошибаюсь, администратором оккультного сообщества ВКонтакте Сол Ноктис, Вадим Пафомети, такой у него псевдоним, он мне рассказал о том, что он весьма успешно работает с колодой Таро ПМП. Это, вот она, вот эта колода, психология, магия, профессионализм. Это авторская колода Феликса Петровича Эльдемурова. Состоит она из 68 карт. В ней есть три набора старших арканов разных цветов. Желтого, синего и красного. И есть еще две карты «Мировой дух» и «Мировая душа» – «Анима Анимус». Так вот, мой собеседник сказал, что очень хорошо эта колода работает в чакровых раскладах, потому что сразу видно, где у человека есть проблема на физическом уровне, допустим, если мы смотрим здоровье, то есть это чисто физический уровень какое-либо заболевание, да, либо это э, его, допустим, какие-то психологические проблемы, э, психические какие-то аспекты проблемы. Или же имеет место магическое воздействие, из-за которого у человека что-то не в порядке. Либо э, в плане здоровья, либо в плане финансов, либо ему, скажем так, перекрывают канал связи с высшими силами, ну и так далее. В чем состоит сложность чакрового расклада вообще? Она состоит в том, что как раз для того, чтобы делать этот расклад, мы обычно, ну я по крайней мере, я обычно изначально оговариваю, какой аспект я буду рассматривать. То есть я смотрю здоровье, или я смотрю, как бы, как человек себя вообще чувствует в этом мире, насколько он адаптирован, насколько он получает, умеет получать удовольствие от жизни, насколько он умеет любить, хорошая ли у него интуиция, да, умеет ли он выражать свои мысли и эмоции насколько он хорошо стоит ногами на земле, как говорят, да, насколько у него хорошо работает материальный аспект и так далее. Или с помощью этого чакрового расклада можно смотреть еще можно смотреть магический аспект. То есть если человек, скажем так, подозревает, что те или иные проблемы в его жизни имеют под собой магическую подоплеку, то есть магическое воздействие извне, то с помощью этого расклада мы тоже можем посмотреть, действительно ли Имеет место быть какое-либо магическое воздействие, негативное и так далее. Так вот, с помощью колоды Таро ПМП мы можем убить даже не двух, а трех зайцев сразу. Эм, дело в том, что для чего вообще Феликс Петрович придумал эту колоду, какова ее идея? Идея интересная. Синие старшие арканы синего цвета отвечают за э, психику, психологию. То есть если мы вытаскиваем старшие арканы синего цвета, они будут говорить о психическом, психологическом аспекте проблемы. Если мы будем вытаскивать э, вот такие вот желтенькие старшие арканы, они будут говорить о том, что проблема существует на чисто физическом уровне. То есть это бытовуха, это повседневные дела, это материальные какие-то ценности, работа, э, опять-таки здоровье чисто физическое. Если же мы вытаскиваем старший аркан красного цвета, это у нас магическое воздействие, либо человек пожинает, скажем так, плоды своих действий, да, карма. Ну, я так, во всяком случае, для себя поняла, вот, что может быть еще и такой кармический аспект, кроме непосредственно магического воздействия. Вот. Ну, конечно, с помощью этой колоды можно делать не только чаковый расклад, а можно всякие там делать э, коррекционные расклады. Э, Феликс Петрович предлагает книжечки своей. Книжечка толстенькая, смотрите, это не МВК, это толстая книжечка. Он там предлагает различные примеры раскладов на магическое воздействие, там всякие какие-то техники коррекции. И потом он делает еще раз расклад и проверяет, сработало ли это коррекция, да. Но, э, честно, меня, честно говоря, меня этот аспект не очень интересует. Мне гораздо интереснее было посмотреть, как эта колода работает с чакровым раскладом, непосредственно с чакровым. Какую информацию можно снять при помощи э, вот этого набора из трех старших арканов. Сразу хочу сказать, что э, эта колода досталась мне в подарок от Анны Симоновой из Ларца, Но когда я увидела эти изображения, скажем так, я говорю, Аню, слушай, но ну это не мое совсем. Они настолько психоделичные, но это очень, очень на любителя, ну очень на любителя, ну, ну совсем, как говорится, не мое. Но э, как бы в этом и специфика колоды состоит, что здесь при помощи всяческих таких, знаете, геометрических э, образов, каких-то интересных вот символов там алхимических и, кстати, еще и зодиакальных. И, кроме того, Феликс Петрович еще разместил здесь буквы, сейчас вот, вот видите, да, вот здесь вот в левом верхнем углу еще буквы русского алфавита, но это его тоже авторская разработка. Соответствие арканов, вернее, соответствие букв русского алфавита, арканом Таро. Ну вот это его такие авторские э, вещи. Вот, то есть э, это, конечно, все интересно, но, честно говоря, для меня колода очень-очень мужская, с такой мужской энергетикой, э, холодноватая, но, вы знаете, вот я уже 6 минут говорю, до, до расклада еще не дошла, но на чакровый расклад я попробовала, я поразилась, точности, с которой работает эта колода. Я просто была потрясена. Вот, ну, честно скажу, я не ожидала, абсолютно не ожидала. Конечно, эта колода не для новичков, я хочу это подчеркнуть. Только тот человек, который уже имеет определенный опыт работы, Таро. Только тот человек может с ней работать. Иначе, если у вас нет базовых знаний, если вы плаваете в значениях старших арканов, если вы не работаете с вопросами здоровья и вопросами негативного воздействия, если у вас еще мало опыта, то с этой колодой вам будет сложно. Хотя, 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 по каждому старшему аркану, вот допустим, что у нас тут есть башня, да, вот есть и практическая, вот аспект практической деятельности, и, наверное, не будет видно, но я просто скажу, что есть аспект практической деятельности, это если карта желтая, есть ключевые слова в прямом перевернутом положении, есть значения в прямом и перевернутом положении, то же самое. Психологический аспект и магический аспект. То есть каждый аркан здесь расписан, ну, я не знаю, э, очень доходчиво и, э, в общем-то, весьма информативно. Вот, так что, ну, пробуйте. Что я могу сказать? Пробуйте. И все-таки я бы новичкам не советовала, по крайней мере, начинать с этой колоды точно нет. Это вот для, скажем так, продвинутых пользователей. Итак, наконец, расклад. Расклад был сделан э, для мужчины средних лет скажем так средних да еще не дедушка но уже не мальчик вот и у него периодически бывают и скажем так проблемы материального характера, то есть какие проблемы? Не то, что он заработать не может, он зарабатывает и зарабатывает хорошо, но э, по его словам деньги куда-то постоянно, знаете как, утекают, вот буквально утекают сквозь пальцы. Постоянно только заработал уже как бы на что-то они пошли, уже пошли, уже пошли. Вот. Э, далее у него там со здоровьем тоже не все в порядке, и ну в, в целом вот просто я сделала такой расклад для него, чтобы посмотреть, что на самом деле происходит с его энергетическими центрами, с чакрами, что там есть. Если есть там просто какие-то бытовые моменты, да, э -э просто объективная реальность, либо там есть проблемы со здоровьем, либо, может быть, есть какие-то психические вопросы, которые мешают ему, психические проблемы, которые мешают ему э реализовывать себя так, как он этого хочет. Э -э или может быть там есть еще и негативное воздействие. Я скажу сразу, что мужчина непростой обыватель, мужчина, который знаком и с психологией, знаком и с эзотерикой, в общем-то, так что, скажем так, он очень разносторонняя личность. Ну, смотрим расклад. Я его расположила по диагонали, потому что, во-первых, изображение все равно настолько психоделичное, что если я разложила бы его вот так, вы бы все равно там мало что увидели. Во-вторых, ну, он у меня так и не поместился бы, а так, ну, тоже. Короче говоря, я буду просто каждую карту вытаскивать и показывать. Итак, мы начинаем с первой чакры. Это Муладхара. И здесь у нас, покажу в прямом положении, вот такая оригинальная жрица. Жрица это выпала в перевернутом положении. В перевернутом положении жрица означает, во-первых, она красненькая, значит, это все-таки магический аспект. Это перевернутая жрица означает, что магическое воздействие на такую бытовую, материальную сторону жизни Квирента было, было сделано давно, было сделано женщины, и э, весьма вероятно, что с женщиной этой он очень хорошо знаком. Ну и женщина сама, естественно, не простая, да, то есть женщина, которая умеет что-то делать магическое. Но... Поскольку жрица перевернута, и, как я уже сказала, это негативное воздействие давнее, то оно практически уже, ну, знаете как, остатки, то есть оно себя изживает постепенно. Вот. Э Квирент периодически проводит какую-то работу там, по, по, по чисткам, по защите, в общем, работает над собой. И вот эта перевернутая жрица говорит о том, что, в общем-то, он довольно успешно работает над этой проблемой. Так что, в принципе, она уже скоро перестанет влиять на его жизнь. Вот если бы она была прямая, тогда да, тогда тут был бы совсем-совсем другой разговор. А так она перевернутая, значит, как бы какие-то вот последствия еще остаются, но они уже незначительные. Вот. Это как раз э, та карта, которая и объясняет, почему у Квирента э, с материальной стороны, вроде бы с одной стороны, все складывается, есть клиенты, есть заработок, но с другой стороны, деньги очень быстро уходят. Вот, то есть я обратила внимание Квирента вот на эту карту, чтобы он еще поработал над этим аспектом. Дальше. Чакра номер два. Сватхистхана. И здесь у нас выпал, я показываю в прямом, потому что иначе ничего не будет понятно. Оно и в прямом не очень понятно, если честно. Но это суд. Он выпал в перевернутом положении. Во-первых, он желтенький. Значит, здесь у нас э, имеет место исключительно... Проблемы физического уровня. Здесь нет никакого негативного воздействия, здесь нет никаких психических аспектов, которые влияют на эту сферу. Это перевернутая карта, перевернутый суд говорит о том, что у клиента есть давние заболевания, давние хронические, которые уже есть давно, и поскольку это вторая чакра, то это связано с мочеполовой сферой, с мужской сферой, с мужскими, в общем, с мужским здоровьем, которое оставляет желать лучшего проблемы эти застарелые, хронические, вот, но эквирент это подтверждает, что да, действительно это есть. Вот, то есть здесь просто вот физическое здоровье, к сожалению, не в порядке, ну и, соответственно, интимная жизнь клиента в данный момент, ну, скажем так, ну, не складывается она у него сейчас никак. Чакра номер три. Это у нас манипура. Здесь выпала умеренность, но умеренность выпала перевернутая. Что такое манипура? Это наши жизненные силы, это наша способность к самореализации, к тому, чтобы заявить о себе в мире. Вот. И здесь перевернутая умельность говорит, во-первых, о том, что силы свои человек рассчитывать не умеет. У него хороший энергетический потенциал, но он не умеет вовремя сказать себе «стоп». У него достаточно тяжелая работа, физически я имею в виду, и энергетически тоже. И если ее много, он ее берет всю. И он работает, знаете, пашет вот до последнего, а потом падает без сил. То есть у него может быть только два состояния. Либо он полон сил, либо он совершенно обессилен. То есть он не умеет рассчитывать свои силы. Это первое. Второе. Поскольку эта карта желтенькая, физический уровень, то в плане здоровья это тоже карта нехорошая. Это что? Это желудок, это печень, почки, кор, почки, короче говоря, все то, что находится вот, э, э, ну чуть выше пупка, да, немножко выше. Вот, то есть это, грубо говоря, желудочно-кишечный тракт. И там у нас тоже есть проблемы какого характера. Мужчина переедает, то есть он не знает меры в еде. И это естественно отражается на его пищеварительном тракте. Вот и все. Вот вам и перевернутая умеренность, если мы говорим о здоровье. Но опять-таки, подчеркиваю, здесь выпало очень много карт желтых, то есть чисто физический уровень. Следующая карта, четвертая, э, четвертая чакра, это анахата, это сердечная чакра. И здесь у нас выпала перевернутая луна. Я была потрясена, если честно, потому что я знаю, что у клиента есть, скажем так, э, объект любви, но этот объект не свободен и отношения там мутные, непонятные. К чему, ну понятно, он понимает, что эти отношения ни к чему не приведут, но тем не менее он э, влюблен в эту женщину. Луна все-таки это эмоции, какие бы они ни были, поскольку карта желтенькая, а не красненькая, то есть тут никаких приворотов, отворотов, переворотов и так далее нет. Поскольку она не синенькая, то опять-таки здесь психических проблем тоже нет. Здесь есть э, Опять-таки, просто непонятная ситуация с замужней дамой, да, тайные отношения такие вот. И, кроме того, дама себя тоже ведет непонятно, по словам Кверента. Так что здесь эта перевернутая луна очень даже попала в тему. Кстати, сам Эльдемуров пишет по перевернутой луне, но ну, в его трактовке перевернутая луна говорит о том, что ситуация скоро прояснится. Может быть, да, может быть, но честно скажу, в моей практике редко перевернутая луна чем-то отличается от прямой. Что там непонятно, неизвестно, переживания, какие-то иллюзии, э, как бы что, что в прямом, что в перевернутом, ну, бывают случаи, да, бывают, когда перевернутая луна указывает на то, что вот этот период, э, скажем так, период неизвестности, период переживаний эмоциональных, а человек очень эмоциональный, все-таки это на Анахате выпала эта карта, вот, то есть что этот период может подойти к концу. Может, но ну, посмотрим, как бы, может быть и так. Посмотрим, как его личная жизнь будет дальше. Пока что так, мутно непонятно. Так, э, дальше у нас идет, что у нас тут? Пятая чакра. Я ее неправильно поставила, она должна быть в прямом положении. Э, пятая чакра это Вишудха. Это Вишудха, Это горло. Это наша речь, это способность коммуникации, это способность выражать свои мысли вслух, это способность э, сказать о том, чего ты хочешь или чего ты не хочешь. Вот, и здесь выпало колесо фортуны, прямое, вот интересно, и опять-таки желтенькое, то есть здесь исключительно у нас коммуникация идет на бытовом уровне. Общение с клиентами, общение с людьми в социуме, вот. Так вот здесь вот это колесо фортуны говорит о том, что так, Сегодня человек может выразить свои желания, мысли или вообще сказать о том, что он хочет сказать, а завтра нет. Колесо фортуны карта не постоянная. Учитывая, что она выпала в прямом положении, то, конечно, это лучше, чем если бы она выпала в перевернутом. Тогда бы я сказала, что он не может вообще как бы ничего сказать, что у него с коммуникацией плохо. Но на самом деле у него с коммуникацией неплохо. Просто не всегда бывает ситуация, когда можно что-то говорить и нужно что-то говорить. Не всегда так бывает. Поэтому здесь так, 50-50. Иногда хорошо, иногда не очень. Как повезет. Так, шестая чакра. Вот здесь очень интересно. Так тоже я неправильно положила, она должна быть в прямом положении. На шестой чакре это у нас аджна, это наша интуиция, это наша способность слышать свой внутренний голос. Это наши эзотерические способности. Если говорить о здоровье, то это опять-таки зрение, это слух. У меня еще иногда показывают это сосуды головного мозга. Если мы смотрим на здоровье, если там что-то не в порядке с ажной, значит, может быть там что-то не так. В том числе и с сосудами. Но чаще всего показывает зрение. Да? И как, как физическое, так и вот, внутреннее, так скажем, да, внутреннее видение. Так вот здесь император стоит. Но какой император? Синенький, психологический, то есть, что эта карта нам говорит? С одной стороны, ну, во-первых, со зрением у него все хорошо. Во-вторых, ну, вот на физическом уровне все хорошо. Во-вторых, э, карта императора, это что? Это способность к самодисциплине способность к логическому мышлению, способность принимать решения и воплощать их в жизнь. Да? Но здесь император синенький. То есть я считаю, что в данном случае эта карта говорит о том, что человек, да, умеет принимать решения, и причем он руководствуется именно интуицией, он ее слушает. И на основе этой интуиции, на основе внутреннего голоса, на основе каких-то внутренних инсайтов он принимает решения и совершает поступки. То есть э, интуиция, внутренний голос и всякие эстетические э, практики для него очень важны. Вот почему здесь именно император. Но еще раз подчеркну, император синенький, психический. Вот, вот так вот интересно выпало. И, наконец, седьмая чакра. Сахасрара связь с высшими силами, связь с космосом, канал связи с космосом, э, божественное присутствие, скажем так, умение его ощущать. Здесь выпала перевернутая жрица, но она синенькая. Вот я покажу ее в прямом положении. Вот она жрица. Она синенькая. Это таки психическая. Вот здесь очень интересно. Вот была бы она прямая, я бы сказала, что у этого мужчины замечательный канал с высшими силами, он получает какие-то вот, действительно, знаете, как будто, ну вот, озарения какие-то, или может быть ощущает то самое божественное присутствие. Жрица ведь ничего обычно не делает, она сидит и, собственно, ждет, когда на нее не зайдет чего-нибудь, знак свыше какой-то, да. Вот. Но здесь она перевернута. Это говорит о том, что человек не просто получает какие-то знаки свыше, и не просто у него открыт канал связи с космосом, а он по перевернутой жрице пытается осмыслить, осмыслить то самое божественное присутствие. Для него вопрос связи с божественным, связи с высшими силами, это практически вопрос номер один по жизни. Он хочет разобраться прежде всего именно с этим вопросом. Он хочет познать Бога. И поскольку жрица перевернута, он хочет именно обрести ясность. Была бы она прямая, прямая жрица – это тайна. Да? Получил себя озарение и не задумываешься, откуда, чего пришло. По перевернутой он хочет разобраться, как вообще происходит э, ну вот ощущение божественного в себе, как вообще человек общается с Богом, да? грубо говоря. Как он это делает? Каким образом? Вот. То есть вот такая интересная карта здесь стоит. И вот интересно, начали… Первая чакра у него стоит перевернутая жрица красненькая, и последняя чакра у него стоит перевернутая жрица синенькая. В общем-то, вы знаете, еще учитывая вот умеренность и луну, и можно даже и колесо сюда, э, очень много, ну, ну не очень много, но преобладающее количество женских арканов, женских энергий. Вот, то есть человек очень хорошо дружит с эзотерикой, дружит и с психическим, кстати, у него есть еще и психологическое образование. Вот, э, хорошо слышит свою интуицию, но, к сожалению, вот то, что касается чакр, на которых стоят такие желтенькие арканы, вот бытовые аспекты у, у него не очень хорошо работают. Но поскольку все у нас обычно, все ну, проблемы, да, все наши беды и проблемы надо начинать искать их вот с исходной точки, то есть с первой чакры, с Муладхары, То, опять-таки, нужно вначале э, закончить с вот этим вот с вот этими остатками негативного воздействия. Нужно от них избавиться окончательно. И тогда, и тогда, я думаю, что картинка вот эта, остальная вот там, где у нас заблокированные арканы, заблокированные энергии эта картинка поменяется к лучшему. Вот такой интересный расклад, в котором я рассказала и о психической составляющей человека, и о том, как он себя реализует в социуме, как он себя чувствует, и о магическом аспекте, и о физическом здоровье, в общем-то, рассказала обо всем. Так что, уважаемые практики, колоду Таро ПМП однозначно рекомендую. Хороший рабочий инструмент. Спасибо Феликсу Петровичу Эльдемурову. И спасибо за внимание вам, уважаемые зрители. До новых встреч!